у Веры появилось новое семейство щенков, собачек, да? И они сидят дома вечером и решают поехать в путешествие. Вот, смотри, мама-собачка собирает с собой... Не буду брать. Путешествие, чемодан. Вот такой чемодан для мамы-собачки. И что она туда положила? Давай посмотрим. Опа! Так, она взяла с собой... Посмотри, Верочка, что это? Здесь ей нужен ободок. Ей нужно надеть ободок? Угу. Ну, давай, надевай ей ободок. А здесь еще в чемодане есть плойка для волос и расческа, чтобы волосы расчесывать собачки, да, в путешествии. Что мы еще можем положить в этот чемодан? Попробуй тогда ей надеть вот эту шляпку. Может, ей шляпка подойдет? Если Нет, ободок... потому что у нее вниз ушки опустить. Наверное, Может быть, такая корона ей подойдет, кстати. Вот какая красивая корона. Посмотри, прям собачья королева у нас получилась, как будто бы, да, Верушенька? Прикольная. Нет, мне нравится, по-моему. Смотри. Ну, ничего, вроде выглядит. Или тебе не нравится? Нет? Не нравится. Нет, Вере не нравится. Сложно угодить. Что взять с собой маме собачки еще в чемодан? Так. Давай подумаем. Что ей с собой взять? А пока папа, собачка, решает перед поездкой проверить почту. Не пришло ли какое-то письмо? Ух ты! Книжка. Там книга пришла. Я ее как раз очень ждал. Мы возьмем эту книгу с собой в путешествие, чтобы читать на природе. Если я могу, но чья-то книга. Наверное, это чужая книга. Нет, это моя книга. Я ее заказывала, и мне она пришла. Я люблю читать. Читать это очень полезно. Ты становишься умнее, когда читаешь. Я тоже люблю читать. Отлично. Будем читать вместе. И вот он решил пропылесосить весь дом перед отъездом. Все чисто-чисто. Всю пыль пылесосит и убирает, да? Ну все. Фух, пропылесосил. Посмотрите, сколько пыли теперь в этом пылесосе после такой уборки глобальной. Молодец. Генеральную уборку провел. А теперь... Вот так наш братик-собачка надевает шлем, потому что он хочет покататься на велосипеде, Да, а и кататься нужно только в шлеме, потому что, Вера, что? Безопасно. Безопасность превыше всего. Они тем временем, мама-собачка и собачка-дочка, собирают чемодан. Они уже положили туда сыр, теперь кладут туда круассаны. Мам, сними ему шлем, пожалуйста. Зачем? Шлем. Зачем снять шлем? Потому что он уже... Покатался? Да, покатался. А, он уже покатался, мы сейчас будем так. Мама-собачка и дочка-собачка собирают продукты с собой. Они уже взяли круассаны, яйца, сыр, чашечки. Еще они кладут с собой кукурузку. И еще надо им пончик. Вот пончик как раз. Еще надо им вот эту дать пончик. Для пончиков? Да. А, вот такая вот специальная для пончиков штука. И еще пачка молока у них едет с собой, да? А еще они с собой собирают морковку. Это им пригодится. Закрываем чемоданчик. Итак, Вера решила почистить машину щеткой перед отправлением, чтобы машина была чистая-чистая. Сейчас мы ее хорошенько вымоем и потом сможем ехать. Эта маленькая собачка перед путешествием решила, что, Вера, сделать? Помыться. Помыться в ванной. Ну-ка. Вот ванна. Можно положить ее вот так вот И в ванну. Так. И вот кран. Можно взять так душ. Вера сейчас принесет другую одежду. Пока она там моется. Мы ей сейчас дадим мыло. Вот мыло. И она может там пока купаться. А папа сейчас будет грузить чемоданы в машину. Так, один чемодан готов. Машина помыта, ты же ее вымыла. Ну, Не до конца? не до конца. Ну, а мне казалось, что она уже чистая. А, ты еще продолжаешь? Все.
Вера у нас просто чистюля. А папа продолжает складывать вещи в машину, потому что папа такой сильный. Он несет. Ох, ох, ох. Вот чемоданы уже упакованы. Эй, семья, пора ехать. Отправляемся в путешествие. Вы где все? А она уже помылась, доченька. И Вера теперь надевает ей новое чистенькое платье. Да, Вера? Ну, давай. Что оно не залезает в лук? Может быть, оно и мало? Да нет, хоть Не малое, точно? не могу. Собираемся, семья, мы едем на шашлыки, на пикник. Собираемся, собираемся. Так, вот мама садится уже в машину. Да? Так. Она с дочкой поедет? Хорошо. А где сыночек, собачка? Он здесь поедет. Вот так, он спереди сядет. А где же папа? Он же за рулем будет? Да. Ну, давай. Да. Ну все, наконец все уселись. Теперь нужно машину завести. А все, Я завела. все пристегнулись? Обязательно нужно пристегнуться. Я их пристегнула. Молодец. Им нужно Ну тарелку. все, наконец-то они отправляются в путешествие. Надо тарелку. Еще Мама один. вспомнила, что она забыла сумку свою. Нет, надо еще тарелки. В эту сумку нужно сложить тарелки обязательно. А вот сумка. Да, но я сейчас только сложу. Давай, сложи с собой тарелки, потому что они забыли. И сумку тоже с собой возьмем. И тогда можно будет, наконец, отправляться в большое путешествие. Я не могу открыть. Давай я помогу. Все, они отправляются в путешествие. Наконец-то все чемоданы собраны, ничего не забыли. Пора ехать. Все, приехали. Ура, приехали! А вот место для пикника. У них здесь даже есть хижина, в которой они будут ночевать, да? Такой домик в лесу. Деревья и шашлыки их уже ждут. Посуда и горка даже есть для ребятишек. Можно будет кататься. Ну, ребята, вы довольны? Да. Щенята. Щенят. Ну-ка, щенята, давайте посмотрим, что же здесь еще есть красивого. Я хочу на горку. Давай. Ух. Я тоже хочу на горку. Хорошо. Только осторожно, она должна отойти. Правильно, молодец. У-у-у. А мама пойдет пока вещи разбирать, все, которые с собой привезли. Все, дети, пора кушать, пора садиться за стол. Шашлык уже готов, пора накрывать на стол. Давай возьмем тарелочки. Они могут все присесть сюда. Мам, Что? я хочу покушать деревья. Ты хочешь покушать деревья? Деревья есть нельзя. Мы сейчас будем есть вкусный шашлычок. Я не хочу шашлык. А я очень люблю шашлычок, папа говорит. Я люблю шашлычок, он очень вкусный. Люблю шашлычок. Давайте скорее сядем за стол и вкусно пообедаем. Мы забыли. Так, Вера сложила и печенье, и шашлычок, и все вместе. Вот такое у нас, такое изобилие на столе прям получилось у нас. А теперь пора садиться за стол. Все помыли руки? Я тоже. Нет, я не видела, чтобы вы мыли руки. Покажите. Ой, руки вкусно пахнут мылом. Значит, вы помыли руки. Я Молодцы. тоже пойму. И ты молодец, папочка. Теперь садимся Ты за стол. помыла головой? А я забыла помыть руки. Вот, я пойду помою руки. Пш. Ох, все, я помыла руки. Теперь можно наконец-то садиться за стол. Я уже очень проголодалась. Попить? Сейчас мы попьем. Мы же взяли с собой вон молоко, смотри. Молочко можно попить. Вот так аккуратненько Верочка все раскладывает. Очень красиво получается. Ура! Вот столько у нас еды с собой мы привезли. И сейчас будем кушать. Давай всех рассаживать. Давай. Тарелка розовая. Так, она вот здесь сидит. Молодец. Класс, А супер. тебя печеньки приготовить надо. Давай, Пряники. печеньки отдельно им тоже. А, печеньки тоже на гриле будем жарить? Да. О, как интересно, какой рецепт. Давай, печеньки на гриле.
А папочка почему не садится за стол? Он тоже может сесть. Нет, Может? он здесь. А, он тут А сидит? мама здесь. Ладно, Это её хорошо. место. Давай так. Так. Опа, все, они все за столом. Ну, им тоже нужен шашлык. Да? О, там уже приготовилось все. Давай скорее клади на тарелку, чтобы им все было как раз горяченькое, с пылу с жару. Какой стол получился красивый. Так, теперь ты их будешь сажать за стол. Вот так. Это дочка села, да? Садится за столик. Привет. Она села хорошо. Отлично. Ну все, я Ну вот так вот все семейство. нашла Барбика. Круто. Все семейство за столом. Но надо сделать общий кадр. Нужно сделать фотографию, как мы приехали на пикник. Давайте сфотографируемся. Вот мы попросили волчонка сделать семейный кадр. И он сейчас сфотографирует семейство собачек на природе. Итак, все улыбаемся. Я буду делать фото. Сыр. Чик-чик-чик. Спасибо.